Всем привет, ребят, с вами Ярик. Я на телефоне снимаю видео. Короче, у меня каникулы, точнее. Буду каждый день теперь выкладывать ролики на канал. Короче, играем сегодня в игру по названию Метель. Алан для него, так сказать, не играть. Я уже 1000 раз. Перехитрите маньяка, избегите из дома. Ночь в холодном подвале. Бета. Сегодня у подруги была вечеринка. Много гостей. Поставьте на паузу. Я хорошо провела время. К часу ночи я начала собираться. Вышла на улицу и села в городское такси. Даже вот тут, в описании, есть слово «метель». За окном машины ничего не было видно, была сильная метель. Это капец. Реклама. Да, тут есть реклама. Пропустить рекламу. Мы ехали около часа до моего дома. Все время боюсь, что видео не будет идти. Как эту штуку убрать? Нет, одна не буду сделать. Сегодня у нас да. Черт, подумаем. Что за фигня? Яркость так. О, все. Здесь съемки. Открываем, берем. Открываем. Вот тут, короче, какой-то ролик лежит, я не знаю. Нужно поскорее найти выход. Угу. Так. 2, 6 или 1, 5, 3. Ну уже. Проблема с этим замком. Ой, блин. Да, ребят, сегодня я не могу. 1, 5, 3. Нет. Значит, все-таки такое. 2, 3, 6. В смысле, 2, 1, 6. Или 1, 5, 3. Ну, уже 2, 1, 6 будет. И тут есть краник. Краник надо... Идите в свой Найдите предохранитель слова Вот тут холодильник, и тут ключ от этой двери. Я сначала тупил и не понимал. Что? Да. Ну, потом... Так, вот тут есть вот такая штука. Что за шум? Нужно вернуться обратно в камеру. Надеюсь, он ничего не заметит.
нет. Подождите, я сейчас вернусь. Посмотри, сколько у нас. Ну, мам, не мешай. Ладно, все, ребят, я возьму. Ножницы нам нужны. Так. Ай, блин. Вроде видео там он показывает, что оп. Как-то вот так просто он делает. Ну, пойдем. Так, ну все. Чуть не наткнулась. Сейчас берем дверь. Все, ребят. Эта комната больше нам не надо. Не буду ничего. Воду вот сюда выливаем. Берем машинку. Я сказал, берем. Теперь идем. Открываем. Нет. Что за шум? Ждем, пока он выключает компрессор. Вроде пароль не знаю. Да. Долбаный компрессор. Версия. Пока он занят, у меня есть время заглянуть в его комнату. Ага! Попалась! Ну, ребята, ну, вы, в принципе, там поняли, как проходить. Дальше сами разберетесь. Ну, с вами был я. Я буду носить себя на руках. Всем пока.